Сюди я буду просити волонтерів на Спали Спались двох часов. Ну, переживемо, ну, що робити. Несподівано, гучно. Ну, Так, так, так. Дуже гучно, дуже багато. Ближче, далі летіло. Ну, по-моему, 18, не знаю, Потому что друзья пришли, и они не спали, а просто в другой комнате общались. Вот именно из-за того, что они не спали, а там в другой общались, остались двое ребят. тридцать ночи вышла наверх и меня хромахнула, еле жила осталась. Да я тут буквально трохи спустилась в подвал, Ну тут где-то сховались, всю ночь не спали. Жили студенты, дети. в данный момент очень повезло, что они не спали, а просто общались в отдельной комнате. Прилет был именно там, где в основном они именно спят. Поэтому очень повезло, что они в этот момент не спали, вообще не, и когда это Такое все прилетело, да, они были в шоке, один мальчик там был вообще потрясен, и подвал еще просился.